выборы еще не закончились. И правильно сказала Юлия Владимировна, идет еще подсчет. И в том числе я могу показать протоколы, которые есть у меня. По одному и тому же участку за оппозиционный блок два одинаковых протокола. Только в одном месте 239 голосов, а в, двух, а в другом 299. Поэтому мы можем говорить о том, что получил избиратель только после того, как будут честно подсчитаны голоса и будут продемонстрированы результаты прозрачных выборов. Последние скандалы, которые сейчас происходят в Павлограде, в Кривом Роге, в Запорожье, в Днепропетровске, в Мариуполе, говорят о том, что, к сожалению, правила не поменялись. Система не дает сбоя, система сопротивляется. И я считаю, до тех пор, пока господин Ахиндовский не сядет в тюрьму, до тех пор мы не можем обещать людям, что выборы показали им справедливость и надежду на будущее.